Здравствуйте, уважаемые телезрители. В этом видеоуроке я бы хотел вас научить правильно кашлять. Для начала, чтобы кашлять, нужно собрать воздух в себя и сделать вот такое движение. Вот. После того, как вы покашляли, а это важно, потому что мы учимся именно кашлять, то есть то, что у вас откашляется, вы идете выкашивать. Так как я уже выкашлял то, что у меня выкашливалось, то мне это уже не нужно делать, так что мне нечему выкашливаться. Но вам обязательно нужно выкашляться, так как вы первый раз будете выкашливаться, и у вас будет чему выкашливаться. И поэтому второй шаг. Мы кашляем опять. Итак, у меня есть много грамот, очень много грамот, потом как я очень хорошо кашлял лучше всех, и поэтому я заслужил грамоты. Сейчас я вам их продемонстрирую. Вот. Грамоты и медали на области, на Украине. Сейчас я вам их покажу. Так, где же они, грамоты? Вот. В общем, вот это у меня пару медалей по области, по Украине даже одна есть, второе место. У меня грамоты, тоже пару грамот, за то, как я очень хорошо и правильно кашляю. Вот, как вы уже поняли, в этом деле я мастер, так как кашляю феноменально. Вот опять сейчас покажу. Вот так вот. На этом видеоуроке мы остановимся, и в следующем видеоуроке уже встретимся. В следующем видеоуроке я вам покажу тоже что-то не менее интересное, так что не забывайте посещать наш канал. Вот, до новых встреч!